Старик-охотник уже поднял ружье, чтобы застрелить волка. Хищник стоял совсем рядом и почему-то не убегал. Но вдруг волк развернулся и медленно пошел в сторону темного леса, будто звал его за собой. Старик колебался, но все-таки пошел следом. Через несколько минут волк привел его к старой заброшенной хижине, и когда старик услышал, что доносится изнутри, у него по спине пробежал холод. В далекой северной деревушке, спрятанной среди бесконечных лесов, жил пожилой охотник, которого все звали Иваныч. С каждым годом людей здесь становилось все меньше. Молодые уезжали в города, дома пустели, а по тихим улицам все чаще гулял лишь ветер. Иваныч давно привык к такой жизни. Его дни проходили спокойно и однообразно. Утренний горячий чай, работа по хозяйству, иногда короткие разговоры с редкими соседями. Но однажды в его судьбе появился тот, кого старик совсем не ожидал встретить рядом с собой. Несколько лет назад, поздней осенью, Иваныч отправился в лес за дровами. Сумерки уже начинали сгущаться, когда из чащи донесся тихий, хриплый вой. Старик насторожился и пошел на звук. Вскоре он увидел молодого волка. Зверь попал в браконьерский капкан, лапа была сильно повреждена, а сам волк едва держался на ногах. Их взгляды встретились. В желтых глазах не было злости, только боль и страх. Иваныч понимал, что рискует, но уйти он не смог. Осторожно, без резких движений, он освободил лапу зверя из железных зубьев капкана. Волк попытался отползти в сторону, но сил почти не осталось. Старик принес воды, оставил кусок мяса и тихо ушел, не приближаясь. Несколько дней подряд Иваныч возвращался на то место. Он приносил еду и издалека наблюдал, жив ли зверь. Постепенно волк начал поправляться, а однажды просто исчез. Казалось, на этом все и закончится. Но спустя время Иваныч стал замечать его снова. Иногда волк появлялся на краю поляны, иногда стоял неподалеку от деревни, прячась между деревьями. Он не рычал и не подходил близко, просто смотрел. Между человеком и зверем словно возникло молчаливое понимание. Они не были друзьями в привычном смысле, но их связывало нечто большее – память о спасенной жизни. Прошли годы. Однажды глубокой ночью Иваныча разбудил знакомый вой. Он звучал тревожно и настойчиво, будто звал за собой. Старик выглянул в окно и увидел волка у ворот. Зверь стоял неподвижно, а затем медленно направился к лесу, время от времени оглядываясь. Иваныч немного поколебался, но все же надел куртку, взял фонарь и пошел следом. Путь оказался долгим. Волк вел его все дальше через темный лес, пока они не вышли к старой заброшенной охотничьей избе на поляне. С виду домик казался пустым и давно забытым, но из трубы поднималась тонкая струйка дыма. Дверь была закрыта цепью снаружи. Сердце старика тревожно сжалось. Он прислушался. Изнутри доносились приглушенные голоса. Детские. Кто-то тихо плакал. Иваныч понял, происходит что-то страшное. Он сразу вернулся в деревню и поднял людей. Вскоре приехала полиция. Когда дверь вскрыли, внутри нашли двоих похищенных детей. Выяснилось, что их держали здесь временно, собираясь передать преступникам. Банду вскоре задержали, а волк исчез. С того дня его больше никто не видел. Будто зверь просто выполнил свое дело и ушел обратно в лес. Иногда по вечерам Иваныч выходил на крыльцо и долго смотрел в сторону темной тайги. Он вспоминал тот первый осенний вечер, капкан и раненого волка с глазами полными боли. Когда-то он спас зверя, а спустя годы зверь спас людей. И в этом было нечто большее, чем простое совпадение. Иногда добро возвращается самым неожиданным образом, даже если однажды оно приходит к тебе на 4 лапах, из глубины темного леса.